Спустилась к берегу на прогулку. Зимнее море, все под снегом. Вдали белая пустыня. И очень трудно представить, что еще месяц назад здесь шумели волны. И сейчас все совсем по-другому. А потом возвращение к теплу, огню в печи, камин, чай. Просто сидишь, смотришь на огонь, и все мысли потихоньку укладываются. Хорошее состояние, чтобы потом взяться за кисти. Решила испечь кексы, пока думаю над новой работой. Формочки в виде елочек. Мелочь, а приятно. Пахнет сразу праздником. Поднялась в мастерскую, потихоньку приготавливаясь к созданию новой миниатюры с лебедем. Такая вот маленькая в золотой раме. Решила разнообразить морские пейзажи, но тут тоже есть вода, и хотела сделать ее прозрачной. По-прежнему нравится идея с миниатюрами, и судя по отклику, что они сразу находят свой дом, вам, похоже, тоже. Лебедь уплыл к новому владельцу сразу, как написала его, и поделилась первым фото. Это очень радует и очень приятно. Ой, по каким-то задворкам хожу, иду печатать открытки. Начала упаковывать картины, поняла, что у меня закончились открытки, которые я вкладываю в коробочки, и надо срочно идти допечатывать. Где-то недели 3 назад написала эту акварель «Императорская яхта Штандарт». Делилась с вами процессом в предыдущем влоге. И акварель нашла своего нового владельца, уезжает в новый дом. А мы сегодня ее вместе с вами будем упаковывать. Так, у меня супер тряпочка есть, которая волшебным образом просто как магнит собирает всякую пыль. Я не знаю, как они это делают, конечно. Художник — это когда в доме много всяких странных, непонятных вещей, непонятного назначения. У меня корзинка с нарезанной бумагой. Ответственный момент — упаковать, положить в коробку, вложить открытку, завязать лентой. Всегда немного волнительный, но при этом приятный процесс. Вот такая нарядная коробочка получилась. Все, осталось ее упаковать в еще слой пупырки, чтобы вся эта красота не порушилась во время доставки, и отправлять.
Все упаковала в 2 слоя. Одна такая вспененная штука. Не знаю, не помню, как она называется. В строительных везде продается. Вспененная какая-то. Короче, пена. Вот. И пупырки. 2 слой пупырок. Все, я надеюсь, этого будет достаточно. Картина упакована капитально. Не удержалась, решила перестраховаться и упаковать еще в 1 слой пены. Все, теперь я точно спокойна. Собираемся сейчас к друзьям в гости. Нужно еще сбегать за бумагой. Мне не хватило, чтобы упаковать все подарки. Еще хочу вам показать не упакованный как раз подарочек. Это, мне кажется, идеальный подарок для ландшафтного дизайнера. Это серия Botanic Garden от английского бренда Portmeirion. Это, наверное, одна из самых коллекционируемых серий среди любителей ботанических рисунков, иллюстраций. Здесь изображена газания. Это из серии Астр. Или как правильно говорить, не серия, а из семейства Астр. Эту серию создала Сьюзен Уильямс Эллис в 1972 году. Она сама является основательницей этой фабрики Portmeirion. И для создания вот этих рисунков на фаянсе она вдохновилась универсальным ботаническим словарем Томаса Грина от 1817 года. На других тарелочках много разных цветов. Там, по-моему, сирень есть, и гвоздики, и магнолии, и фиалки. Много разных изображений растений. Все они в таком винтажном стиле. И здесь еще подпись на латыни, тоже в таком винтажном стиле. Для любителей английского сада. В общем, такая любимая многими коллекция. Ну все, наконец-то я упаковала все подарочки. Выдвигаемся. Едем сейчас в очень необычный, уникальный дом. Такой дом, где история, она не только на страницах в книгах живет, а еще и в предметах быта. Знакомьтесь, это Дарья Сатанина. Она сейчас получает 2-е высшее образование по специальности ландшафтный дизайнер. Это ее дом, это ее мир. И знаете, здесь есть ощущение, как будто бы время течет вот под каким-то другим законом. Фахверковые потолки, физгармония, гобелены, изразцовый камин, шпаги. И это все не просто коллекция, это образ жизни ребят. Дарья, она начинающий ландшафтный дизайнер, но слово «начинающий», мне кажется, не совсем подходит. Она скорее исследователь истории. Всей семьей они объездили замки Европы, впитывали дух средневековья, барокко. Ее супруг занимается фехтованием на шпагах, и часто это происходит в костюмах мушкетеров. Всей семьей ребята участвуют в исторических реконструкциях. И их дом — это не просто дом с антиквариатом. Это среда обитания для их страсти. И, думаю, ее будущие сады будут такими же. Не просто клумбы, а продолжение любви к истории и самым эстетичным приемом в садах, которые создавало человечество. Вижу ее стиль не привязанным к какому-то конкретному историческому времени, а как раз это такая эстетика вне времени. Мне очень близко видение Дарьи в дизайне, потому что при создании нового она не оглядывается на сиюминутные проходящие тренды. Ведь если уж оглядываться, так на все самое великое, созданное когда-либо человечеством. Ой, как красиво. Даша, у тебя такой дом, у тебя столько увлечений, ты ландшафтный дизайнер и художник. Тебе нужно, мне кажется, вести свой канал, свой блог. Это невероятно интересно. Я бы следила за тобой постоянно бы.
Мне кажется, это многим людям интересно. В общем, такой самородок. Слушай, это ведь у тебя чашечки Порт Мэриан, правильно? Да. У тебя коллекция? Коллекция. Собираешь? Разбираем подарки. Свечка. О, Бессрочно. то, что нужно. Художник. Ну что там? Как? Ой, красиво так с твоим платьем вообще. Ой. Что надо для счастья, эту ручку? Все, в коллекцию идет. Вполне для чая самый тоже. Да, супница, с которой пить чай. Я тоже люблю прям большие объемные чашки. Более поздняя версия, и у них другое клеймо. Видишь, какое оно? Сейчас. Ага. Более новые, да? Вот это более старое. А, старые. Это старые. Я заметила, что их нету в продаже. Я думаю, где вы такие нашли? Сейчас такие более округлые, что ли, а здесь они такие прям ровные идет вот этот Да. край вертикальный. Мне нравится И- такая геометрия. Да, мне тоже нравится. И тут тоже такой герб, да? Мгм. Да, вот это все, это от одна серия Ага. со старым клеймом. Угу. И везде вот эта веточка характерная по краю. Галец арвенсис. Японская. Покажи на просвет. Японочка. Ага. А это как вообще добились такого эффекта? Наращивали рельефом. А, Там это рельеф такой. Сейчас потрогать можно? Ну, Да, оно рельефное. То есть это не рисунок. это не рисунок, это добивается оливом фарфора. Мгм. Потом сели ужинать при свечах, тарелки из рождественского сервиза в Лерой Бог. Как всегда, не могли наговориться. Очень уютно и тепло. Ко мне приехал наконец специальный степлер, который я ждала целый месяц, и он должен фиксировать арголит и картон к рамочкам, прикреплять. И первый раз, честно говоря, таким пользуюсь, поэтому интересно попробовать потестить. Держится. Все отлично. Это поэстетичнее выглядит задник.
Все в коробочке упаковала, отношу теперь новому счастливому обладателю. Большое спасибо за внимание и ваше уделенное драгоценное время. И до новых встреч!